Наши видео выходят в разные дни недели, у нас снято огромное количество материала и про двойку, и про Сиерры, поэтому всем, кому интересно, подписывайтесь, ставьте обязательно колокольчик, чтобы вам приходили уведомления, и вы не пропустили новые серии. Всем привет! Вы снова на канале Mad Mechanics. И сегодня мы будем заниматься двойкой, но перед этим я хочу рассказать, что же происходит с нашими Сиеррами. Потому что из последнего видео про Сиерры, там огромными буквами написано, что проект закончен. Хотя на самом деле это не так. Мы не бросили эти две машины, а продолжаем заниматься их доработкой. И сейчас у нас, вы видите, вот этот вот замечательный стол, заваленный различными запчастями. Есть, например, вот такие вот замечательные спортивные амортизаторы. Звук просто потрясающий, вот это вот все. Мы их сняли с нашей серебристой машины. На вишневой стоят вот такие же, только новые. Мне не очень нравится, как они работают. Поэтому мы приобрели кайловеры. От какой машины, это вы узнаете позже. Также мы хотим вернуться обратно с 4 шпилек на 5 шпилек. Мы в свое время купили задний мост. Я об этом рассказывал в предыдущем видео, что мы купили задний мост 5-шпилечный от Скорпа. И ребята из Apex Workshop, к сожалению, посеяли куда-то эти ступицы вместе с дисками, с тормозными. И теперь мы вынуждены их искать. Поэтому, если у кого-то есть задние ступицы целиком в сборе, не как вот нам они отдали, кусочки, с тормозными дисками, будем очень признательны. Потому что, честно говоря, я уже обыскался и пока ничего путнего найти не могу. Тут у нас лежат вот такие вот замечательные рычаги. Это тоже у нас с вишневой машины. Тут какой-то скастомный шаровый. Тоже это все будет перерабатываться, потому что на вишневой машине сейчас стоят новые рычаги. Но как это все работает, мне опять же не нравится. В связи с этим у нас приобретены кулаки от Nissan Silvii, 5-шпилечные. Тут тоже есть проблема, то что мы их купили, но вот, например, на одном из кулаков очень плохой подшипник, то есть его надо менять. То есть, опять же, если кто-то готов задонатить нам подшипник или ступицу в сборе, будем очень признательны, потому что сами тормозные диски, вот кулаки, суппорта, все это у нас есть. Еще мы думаем, как это все закрепить. Соответственно, вот мы приобрели вот такие вот шаровые. Пока чего и как это все встает, я рассказывать не буду, это все будет позже. И у нас есть рэперный диск. Для чего, как, это все в следующих сериях. Еще сегодня мы получили вот такие вот замечательные детали. Кто знает, что это и догадывается для чего, как это все собирается, пишите в комментариях, крайне интересно. Догадается кто-нибудь, для чего вот это вот все у нас есть. Вот, пока я рассказывать не буду, это небольшая интрига, потому что для того, чтобы рассказать, что это и для чего, надо сначала сказать, с какой целью мы это делаем, а это будет в следующих видео. Серебристая машина у нас, как видите, сейчас стоит на улице, ждет момента, когда мы начнем ее собирать. Мы ее уже подлатали. Тут закрыт, к сожалению, салон. Видите, все прокрашено, то есть и изнутри салона, и снизу дно, все покрашено, более-менее собрано. Подварены точки опоры задней подвески, поэтому она у нас сейчас стоит такая в не совсем естественном положении, потому что при сборке нам пришлось снять амортизаторы, она у нас чуть-чуть приподнялась. Также у нас, как вы помните, уже мы в других видео показывали о том, что у нас с этой стороны все тоже подварено и прокрашено. У нас полностью очищен был подкапотное пространство и тоже все подварено и прокрашено. То есть машина по большому счету готова к окончательной сборке. И теперь пойдемте я покажу, что у нас с вишневой Сиеррой сейчас происходит. А вот наша Анжелочка, наша шлюшка-покатушка. Видите, сейчас в таком немножко раскоряченном состоянии, в принципе, как и обязывает имя. Сейчас она в стадии кузовного ремонта. Выяснилось, что у нас тут образовались кротовые норы. Как бы и к космологии это не имеет никакого отношения. В общем, обнаружились конкретные дыры. Хоть кузов и был переварен, опять же мы выяснили, что дедушка о нас позаботился, он его переварил, подлатал, но не все и не так, как это хотелось бы видеть нам. То есть, если снаружи пороги присутствуют, то внутри огромное количество непонятных латок. Есть вот такие вот, например, там замечательные латки для крепления сидений. По всей видимости, дед уже пытался выйти через дно автомобиля, но что-то его остановило в последний момент.
Поэтому нам пришлось многие вещи переработать, многие латки вырезать и заменить их новыми латками. Где-то вваривать прямо целые куски пола. В данный момент у нас практически полностью закончен пол. Он покрашен с одной стороны, снизу еще пока все только зачищено и будет еще подвариваться и прокрашиваться. Здесь вы можете обратить внимание на замечательные заплатки подкреплений сидений. Вот так они были сделаны, это дедовская работа. А вот это уже наша. То есть мы установили так называемые амалогированные закладные под установку спортивных ремней безопасности. Единственное, мы сделали только одно крепление. Второе крепление у нас останется штатное, оно вполне себе жизнеспособное. И, соответственно, ремни с двух сторон поясные будут крепиться к этим закладным на специальных рымболтах. Здесь вы видите, вот у нас еще не доделан пол. В принципе, единственная проблема, почему он не доделан, потому что было огромное количество сочленений металла, которые надо было сводить вместе. И вот там у нас есть прямоугольник. На самом деле очень интересный элемент, потому что до того, как мы его заварили, там был смотровой лючок, вкрученный на саморезах. И лючок этот вел в лонжерон. По всей видимости, для того, чтобы каким-то образом удерживать там закладную гайку, которая крепит стабилизатор. Чушь страшная, потому что я знаю, что если, например, это место никак не усиленное, у вас, лонжерон просто вот он висит по большому счету в воздухе, не дай бог, если бы кто-то на этом автомобиле попал в какое-то минимальное ДТП, там элементарно неудачно наехал бы на поребрик колесом, лонжерон бы просто сложился бы и вошел в салон. Сейчас мы эту проблему решили, мы полностью закрыли новым листом достаточной толщины. Теперь этот элемент внушает хоть какое-то доверие. Осталось это все еще, тут есть элементы, которые надо будет подварить. Мы это покрасим и скоро начнем собирать машину. Подожди, вот так. Ау, бля. Ай. Так, ну что, мы как бы самые умные, самые правильные. Тут готовим нашу супер тачку, непонятно к чему. Вот, готовимся к настройке. Собираем, тут ништячки всякие прикручиваем. Вот кулису прикрутили наконец-то нашу супер крутую. У нас теперь ручка КПП на нужном месте. Все удобно переключается, все крутится, вертится, слава богу. Вот, но на одном из последних ивентов мы вдруг поняли, что звук у нашего двигателя какой-то странный, с небольшими металлическими звуками дополнительными, которых, по идее, там быть не должно. Вот, и дабы не запороть мотор во время настройки, потому что одно дело там по парковке мы там подубасим, как бы пожжем резину, а другое дело на настоящей боевой настройке, когда двигатель будет выходить на полную мощность, не хочется его запороть, ибо запчасти сейчас стоят вообще не кошерно. То есть даже не то, что не российские цены, даже не японские. Я не знаю, там какие-то непонятные нули, я в них путаюсь. В общем, цены боль, и поэтому, чтобы не накрыть полностью мотор, решили его сейчас вскрыть поддон и посмотреть, что у нас там происходит снизу. Здесь у нас, видите, пока стоит моя супер-пупер защита, наше шикарное гладкое днище. Вот сейчас мы его разберем, снимем защиту, вытащим мотор полностью, потому что просто снять поддон не получается. У нас там везде трубы стоят, поэтому придется дергать мотор. Ты уже снимаешь, да? Прям идет запись, вообще все красиво. Вот. Короче, в порыве нашего, в угаре мы, в общем, проспали момент, как у нас сдохла GoPro, батарейка села, и она не засняла самый эпичный момент, как мы снимали всю переднюю подвеску. Вот, сейчас вы можете увидеть вот этот вот эпичный вид, то есть у нас двойка без
морды, без всей передней подвески, без подрамника. Мотор висит у нас вот на кране. Мы просто в процессе тут разборки поняли, что выдергивать мотор такое себе сейчас занятие, и решили сдернуть не мотор, а сдернуть переднюю подвеску, потому что, в принципе, это передний подрамник, потому что вот нам по большому счету мешала вот эта труба, вот эти две трубы мешали нам снять поддон. Вот. И мы решили, как бы, коль они нам мешают, вот мы их и отстегнем, соответственно, открутили раз болт, два болт, три болта и 4 болта, пару стяжечек, опоры и рулевую. И все, и у нас, соответственно, вся передняя часть радостно приземлилась на землю, а движок вот у нас в таком состоянии завис. Сейчас я с огромным, прямо несказанным прямо удовольствием залезу под машину, откручу поддон, сниму его, посмотрю, что у нас там, в каком все состоянии, снимем вкладыши и оценим результат проделанной работы. Сейчас уже вечер, мы оторвали наконец-то поддон, при этом для этого пришлось немножко заморочиться, у нас тут возникли кое-какие проблемы, сейчас я покажу. Вот он наш поддон, осталось вот разобрать уже непосредственно, снять плиту, и тогда мы доберемся наконец-то до вкладышей. Вот. А для того, чтобы снять поддон, нам пришлось отпилить вот эту вот трубу. Здесь была у нас труба каркасная, она нам не давала его выдернуть. И самое главное, что при такой конструкции мы не могли в принципе вытащить мотор, не сняв коробку. А снять коробку мы тоже не могли, потому что там, в общем, одно цепляется за другое. В общем, есть определенный технологический просчет. Поэтому трубу мы сейчас безжалостно отпилили. И когда у нас будет возможность, соответственно, мы сейчас будем собирать это все, когда обратно будем собирать, мы, соответственно, что-то, какой-то другой кронштейн туда вварим. Вот он у нас кусок нашей трубы лежит, отпиленный. Тут уже был вырез, по всей видимости, двигатель у нас уже не вставал. То есть Денис, когда варил каркас, он уже этот момент пытался учесть, но все-таки не подрасчитал. То есть все равно
Двигатель, к сожалению, с коробкой сам по себе из каркаса у нас не выходит, поэтому мы вот эту трубу выпилили, и надо будет вместо нее сделать какой-то съемный усилитель, чтобы у нас каркас не дышал. Вот, сейчас я пойду к Миле. Она тут занимается у нас очисткой деталей, которые мы сняли. То есть у нас есть вот такая замечательная бочка. В ней очень много хорошего высокооктанового бензина. Это вот у нас поддон. По ходу дела двигатель вскрывался. Как Мил утверждает, что скорее всего он скрывался в России, потому что здесь обилие красного, белого герметика и вообще черти знает чего. То есть, ну, такое себе состояние непонятное. То есть сам двигатель вроде как неплох, но его явно скрывали, непонятно по каким причинам, зачем, и вот потом сажали на разные герметосы. Все это сделано очень криво, косо. Вот. А я сейчас пойду, соответственно, дальше разбирать двигатель. Вот у нас самый нижний поддон уже отмытый. Он ровненький, чистенький, все хорошо. Вот остальные детальки, тут маслоотражатель лежит. Это наш радиатор снятый. Пока вот у нас вот такая обстановка в боксе. Так, ну что, вытаскиваем коренной, пробуем, смотрим. Очень интересно, что там у нас в итоге. Средний. Так, ну, колено вроде целое. Ну что, короче, получили мы по ходу дела коленом по заду. Вот, потому что сняли сейчас коренные и шатунные вкладыши, посмотрели на них. Само колено вроде как еще живо, и как бы посмотрим, может быть, не будем его полировать, ничего. Но вот здесь вот у нас с вкладышами у нас биде. То есть вот в таком состоянии у нас коренной, то есть тут прям конкретный задир. И вот в таком состоянии у нас шатунный, то есть уже вкладыш стерт до меди, он растрескан, то есть есть определенные повреждения. Понятно, что ездить с таким, конечно, нельзя. Нам дали специальную приблуду для того, чтобы померить зазор между вкладышем и, соответственно, шатуном, между вкладышем и коленом, и, соответственно, будем смотреть и разбираться, сможем ли мы отделаться просто заменой вкладышей, либо же придется полировать колено и ставить другие вкладыши, либо как бы это удастся решить за счет просто более густого масла. То есть решение будем принимать уже завтра, после того, как мы тут разберемся все-таки, что у нас, в каком состоянии колено. Сейчас мы уже меняем вкладыши потихонечку. То есть вот у нас были наши замечательные вот такие вот стертые и шатунные, и коренные. Вот они здесь все снятые. Часть я уже воткнул.
Вот у нас шатунный такой был. Ну, он еще в неплохом состоянии, но мы их тоже поменяем. Менять мы будем на ACL-евские вкладыши. Вот у нас это серия Race. Гоночные вкладыши с большим количеством отверстий. Такие более жирные. Будем надеяться, они проходят дольше. Тут у нас шатунные. То есть на двух шатунах я уже махнул их. Мы не успели это заснять. Вот сейчас все это соберем и будем пробовать запускаться. Мы собрали двигатель. Подкинули сюда радиатор, подключили систему охлаждения. Сейчас мы попробуем завести двигатель и проверить, вообще у нас стучит или не стучит. Ну что, пациент вроде жив. Постукиваний таких нету. Движок стал работать как-то чуть-чуть помягче, что ли. Но проверить это мы уже сможем только уже на каких-то покатушках, когда прям реально разогреем двигатель. И еще раз послушаем, есть ли этот посторонний стук, что у нас с давлением масла и так далее. На данном этапе все вроде как неплохо. Ну что, вроде нигде никаких таких течей нету. Сейчас мы заглушим двигатель, поставим наш подрамник обратно. И нам только останется установить вот эту вот трубу, придумать, как ее приделать, сделать под нее какой-то кронштейн, сделать ее съемной. Потому что приваривать ее обратно, просто это уже нецелесообразно. Мы заморочились, начали делать кронштейн для того, чтобы закрепить вот эту трубу. То есть, как вы помните, нам ее пришлось вырезать из каркаса, и, соответственно, тем самым мы сильно уменьшили жесткость нашей пространственной рамы. Поэтому эту трубу надо вернуть, но она должна быть у нас съемной, потому что если она будет несъемная, и мы ее обратно приварим, потом будет просто проблема, как мы выяснили, нам мотор просто не вытащить. Ни мотор, ни коробку, то есть машина получается необслуживаемая. То есть, если я, конечно, верю в СРы, что они вечные, но есть опасения, что все-таки не настолько. Вот, поэтому мы делаем эту трубу съемной. Что я придумал? У нас сейчас вот здесь вот внизу место, где у нас стояла труба. Сейчас я включу фонарик. Вот оно, я его уже зачистил. Вот она здесь стояла труба. Соответственно, сюда мы потом приварим вот такую пластинку. Она у нас будет стоять где-то вот так. Будет приварена к нашей трубе, к нашей пространственной раме. Вот, в этой пластинке к ней будут заранее приварены уже вот эти вот замечательные болты. Силовые, с толстой резьбой, жирный такой. Сразу скажу, мне многие тут говорили, что лучше взять там какой-нибудь шаг 1,25, то есть помельче резьбу, лучше будет держать. Я специально искал болты с такой прям жирной резьбой, потому что потом, когда мы будем ставить этот кронштейн, практически всегда там есть какой-то натяг, не все совпадает, очень сложно попадать там гайками, и можно просто мелкую резьбу проще сорвать. А здесь, если у вас там гайка не пошла, то вы сразу чувствуете, что вы ее не накручиваете, и все. Вот, поэтому
взял специально вот такие вот жирные мощные болты с хорошей толстой резьбой. То есть к этой пластинке мы сейчас эти болты обварим, и они будут стоять здесь очень хорошо, и будет им хорошо житься. Далее, когда мы эти две пластинки с двух сторон приварим к раме, то есть работа с рамой по большому счету на этом будет закончена. А далее я сделал вот еще вот такие вот заготовки. Здесь вот у нас уже собрана пластинка вместе вот с такой вот трапецией. Вот эти два листа трапеция, они сделаны из более тонкого металла. Здесь у нас использована 4. Здесь я решил использовать 3. Не знаю, как бы, может быть, это, конечно, перебор по жесткости, но я хочу все-таки иметь максимально жесткий, скажем так, вариант крепления. И вот так вот это все будет приварено к нашей трубе. То есть у нас получится вот такой вот кронштейн вот с такими трапециевидными усилителями. Приблизительно вот так вот это будет смотреться снизу. И, соответственно, у вас здесь снизу будут гайки. И вы эту трубу просто-напросто возьмете, подсовываете под нашу пространственную раму и прикручиваете на вот эти вот вваренные уже шпильки. Для того, чтобы у нас труба потом опиралась не только торцом на трубы каркаса и вот этой частью, я сделал вот такие заготовки, вырезал уже, разрезал тоже, у нас есть обрезки каркасной трубы, сделал такие вот заготовки, и они будут приварены приблизительно вот таким вот образом. То есть здесь будет тоже сделан выпил, и, соответственно, вот этот кронштейн будет выглядеть приблизительно вот так. То есть, когда мы будем вставлять это все, соответственно, вот эта труба, она будет распирать пространственную раму, как бы, и таким образом нормально заходить и четко позиционироваться. И будет давать нам максимальную жесткость. Теперь осталось все это сварить. Вот такой у нас кронштейн получился. То есть у нас получается это вот наша старая труба. К ней приварены такие вот кусочки полутрубы, для того, чтобы в дальнейшем этой частью она могла опираться на основную каркасную трубу. И вот эти пластины наши с отверстиями, через которые все это будет прикручиваться. Вот так она выглядит с обратной стороны, вся эта конструкция. А внизу у нас все это выглядит вот так. То есть вот он кронштейн. Здесь у нас вварены болты. И вот сюда будет вставать вот эта поперечина. Здесь уже протянуты у нас обратно тормозные шланги. Поставлено сцепление. Сейчас я прикручу эту поперечину и покажу. Итак, берем нашу железяку. Свежеизготовленную. Вот такую вот замечательную штучку. Купил гайки новые, самоконтрящиеся, красивые. И вот таким вот образом все это прикручиваем.
Ну все, вот такая вот у нас конструкция получилась. Все, шланги все проложены, подвязаны. И как видите, вот как я говорил, вот этими полукруглыми кусками труб, эта труба у нас упирается вот в эту в основную трубу, таким образом ее распирая. Получаем довольно жесткую конструкцию. Как это будет работать на самом деле, не знаю. Это все уже проверят, покажут гонки. Но пока смотрится неплохо. Наконец-то произошел великий момент. Денис до нас доехал. Сейчас идет настройка машины. Потихонечку он работает с блоком управления. Сегодня первый день, только первичные такие настройки. Вот. Но вроде как дело сдвинулось с мертвой точки, слава богу. Надеюсь, скоро поедем на автодром гонять. Сейчас пробуем, делаем первые шаги, откатываем программу. Денис вот там сейчас вместе с Милой работают в ноутбуке. Мы сейчас уже сделали пару кругов, посмотрели, что у нас там происходит по программе. Вроде пока все четко, но надо дальше настраиваться. Из нюансов сейчас обнаружили такую вещь. У нас, видите, здесь немножко такая резина прямо новенькая. Это потому что она у нас здесь, как выяснилось, трется. А кузов, видимо, на скорости его сдувает и начинает тереть. Что с одной, что с другой стороны. Ну, в принципе, ничего страшного, это мы потом доделаем. Вот, а сейчас пока отстройка. Вчера уже не было возможности доснимать весь процесс настройки и все, что у нас тут произошло. Я сделал только пару фоток на телефон в сумерках, потому что бегали, искали запчасти от машины. В общем, давайте сейчас я вам покажу, что у нас в итоге получилось после настройки. Вот он, наш боевой автомобиль. Тут у нас есть ряд нюансов, которые повылезали. Например, видите, у нас фильтр сейчас на хомутиках закреплен, потому что оказалось, что внутренняя часть фильтра, вот этот вот корпус, он оказался из пластика, который от температуры, буквально как только двигатель прогревается, он размягчается. И, соответственно, он начал соскакивать вот с этого патрубка. То есть ситуация такая, что вы тут пытаетесь ехать на полную мощность, давите на педальку, там где-то до 100-120 разгоняетесь, и в этот момент у вас вылетает фильтр в лобовое стекло. В общем, такое себе удовольствие. Он тут, видите, у нас весь поцарапался теперь, чуть-чуть он даже тут помялся. Вот. Но, в принципе, свои функции пока выполняет, фиг с ним, потом, возможно, поменяем на что-то другое. Единственное, надо придумать вот эту вот систему крепления, чтобы он как-то у нас все-таки жил. Также мы сняли отсюда вот этот вот маленький нулевичок. Вот такой вот, который все ставят. Штука стильная, все здорово. Но мы подумали, что мало ли картерными газами может плюнуть маслом. А у нас здесь, видите, тут рядом раскаленная турбина, а здесь фильтр стоял. И, соответственно, было опасение, что если плюнет маслом, то тушить будем долго и весело. Очень не хотелось, поэтому прикрутили вот такой шланг и вставили бутылку из-под замечательного санкционного напитка. И сделали из него такую своего рода маслопомойку. Пытались посмотреть, плюнет туда маслом или нет. Вот когда будем давить на полный газ, там при полной нагрузке. Но, видите, бутылка чистая. За все время, пока мы катались, никаких проблем с этим нету. Еще у нас проблема возникла с тем, что у нас вот этот вот импровизированный расширительный бачок, на нем стоит вот такая вот напечатанная на 3D принтере крышка, но она недостаточно плотная, соответственно, скорость у нас, когда давление поднималось, бывало ее там выбивало, вышибало, вот пока опять же на хомутах прикрутили. И так, в принципе, и ездили. Ну и самое, конечно, грустное, что могло произойти. У нас на скорости
165 километров в час оторвала и разломала дверь. То есть, видите, у нас теперь проем отдельно. Вот здесь кусок рамки двери остался разломанный, а вот здесь у нас валяется вторая часть двери. Она хоть внешне вроде как и неплохо выглядит, но на самом деле пострадала она фатально. То есть я сейчас уже посмотрел, я понимаю, что, к сожалению, проще сделать новую, чем ремонтировать то, что есть. Хотя вроде как, на первый взгляд, разрушение не критичное, но так как рамка является силовым элементом, а она разрушена в нескольких местах, оторвана от корпуса самой двери, то это проблема. Вот, стекло мы сами нашли, вот, поэтому стекло не пострадало. Вот у нас зеркало тоже все такое, чуть-чуть разобранное теперь. Ну, в принципе, зеркала были так себе, поэтому ничего страшного. Вот видите, оно у нас раскладывается теперь на несколько элементов. В общем, вот такие вот итоги покатушек. И самое грустное, что, к сожалению, настроить мы двигатель до конца не смогли. И по предварительным таким прикидкам, то есть с учетом того, как машина едет, к сожалению, пока нам не удается получить полную мощность. То есть мы не можем в нее дуть столько, сколько хотелось бы. Пока по разным причинам, я их рассказывать не буду, мы еще над этими всеми вопросами работаем, но в данный момент у нас тачка развивает порядка 200 кобыл всего. Это очень грустно, то есть это не то, на что мы рассчитывали, то есть это меньше, чем этот двигатель выдает в стоке. Сейчас будем над этим вопросом работать, все проверять, выяснять, почему так происходит, ну и посмотрим, что будет дальше.